Б... Я, я работаю, да. С... Да, да, да. Да, да. да, Я иду и создаю. Давай, Девушка, девушка. Я не тут. Да, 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 да. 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 Вечко хотел, вчера нанял технику для разбора и Майдана, для разбора Майдана. Техника пришла. Сейчас они пытались разобрать со стороны Грушевского. То есть, пока мы там разбирались, технику забрали. Всегда мы полили шины. Это мы просто напоминание для власти, что с Майданом надо домовляться, а не применять силу. Не нагонять милицию сюда, как с той стороны начали нагонять милицию. Я считаю, что Майдан должен стоять до тех пор, пока не выполнится то, что люди, люди которые здесь погибли, они отдали свои жизни за то, чтобы в Украине что-то поменялось. А так как в Украине до сих пор ничего не поменялось и коррупция продолжает возрастать, я считаю, что мы будем стоять до тех пор, пока что-то не изменится, то, что каждый обещает. надо чуть-чуть